уже приводил такую старую нашу с бородой и несколько грубоватую шутку. Не могу не воспроизвести ее еще раз. Вот есть у нас такой анекдот. Пессимист и оптимист. Пессимист выпивает коньяк и морщится, говорит, клопами пахнет. А пессимист ловит клопан на... Оптимист ловит клопан на стене, давит его, нюхает и говорит, коньячком попахивает. Мне бы очень не хотелось, или так скажем, я бы лучше был пессимистом, который пьет коньяк, чем оптимистом, который нюхает клопов. Хотя, конечно, вроде бы оптимистам живется веселее. Но все-таки общая наша задача, не злоупотребление алкоголем, жить на каком-то приличном уровне.